Привет, ребятки, мой товарищ принес ноутбук Acer E5-511G. Говорит, не включается, почини. Я с умным видом посмотрел на него и сказал, конечно, давай починю. Я же в ноутбуках разбираюсь, я когда-то фиксиков смотрел. Короче, вы сейчас будете смотреть, как человек, который может максимум переустановить Windows, пытаться отремонтировать ноутбук. Поехали! При попытке включения у нас появляется ошибка No Bootable Device. Означает она, что ноутбук не видит накопитель. Возможно, жесткий скончался, но это не точно. Сначала давайте зайдем в BIOS и попробуем поменять режим загрузки. Чтобы зайти в BIOS, при перезагрузке нажимаем F2. Переходим во вкладку Boot и меняем Boot Mode UEFI на режим Legacy. Далее нажимаем F10, все сохраняется и перезапускается. Ну вот, мои кривые ручонки смогли что-то сделать. Windows загрузился, сейчас для уверенности проверим оперативную память через стандартную утилиту Windows и жесткий диск хотя бы через Crystal Disk Info. Потому что полную проверку делать у меня нет ни времени, ни желания. Так, чтобы проверить оперативную память, в поиске вводим средства проверки памяти Windows. Нажимаем «Выполнить проверку памяти прямо сейчас». Windows перезагружается, а мы с нетерпением ждем результат. Проверка прошла, ошибок нет. Смотрим жесткий диск. Также все нормально, есть несколько переназначенных секторов, но это не критично, все будет работать. Я уже подумал, что можно обрадовать товарища и дать ему компьютер. Но оказалось, что после отключения от сети настройки BIOS сбрасываются. Делаем вывод, батарейка села, нужно менять. Сейчас разберем и попробуем заменить на обычную батарейку. Я ее, так сказать, модифицировал для ноутбука. Короче, все зря. В этом ноутбуке стоит не батарейка, а аккумулятор. Как вы понимаете, он должен заряжаться. И если вместо него поставить обычную батарейку, она в один из прекрасных дней может сделать бабах. Так что менять батарейку не будем. Собираем все обратно и попробуем поменять формат диска на GPT, что позволит нам запускать систему в режиме UEFI, которая изначально стоит в настройках BIOS. Использовать для этого я буду приложение AOMEI Assistance Technical Edition. My English very good, I'm perfect Englishman. Выбираем необходимый диск, нажимаем правой кнопкой мыши, выбираем преобразовать в GPT, совсем соглашаемся, нажимаем ОК и ждем, пока все завершится. Долго ждем, но это того стоит. Вот, все запустилось, все работает, даже при отключении от сети все запускается, как-то что-то получается. На этом мой недоремонт закончен, но батарейку все-таки нужно поменять. Спасибо за просмотр, бывайте!